Це п'ятнадцятий тиждень найбільшого шоу країни. Зважені та щасливі. Два, ще. Три, а! А! І за три тижні до фіналу станеться те, чого не було за всі три сезони проекту. До табору зважені та щасливі по допомогу прийдуть. О, ідуть. Гладкие, дитые. Мне 12 лет. В семье самополная это я. Кушал, кушал. И накушал. Я толстая, как шар. Я не могу ни с кем подружиться. Меня вечно обзывают на улице, в школе. Не хочется про одноклассников вспоминать. Ну, тут ка, сім чоловік, а таких же тисяч. Учасники отримають шанс змінити майбутнє дітей. Ну, хочеться допомогти, понятно, но я не впевнена, що у мене це получится. Все, що я знаю, все, що я вмію, я передам этому ребёнку, и пусть пользуется, дай бог, чтобы он научился. Кожен учасник стане до пари з маленьким партнером. У каждого из них есть сходство с кем-то из участников проекта. Ой, у меня руки болят. Ты кого обманываешь? Ты себя обманываешь. И чтобы лишиться у таборі цього тижня, им доведеться ты с детьми спильной мовы. Тихо, не не психуй, тихо, не психуй. Хорошо, я не хочу просто. Давай давай, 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 нет слова «не хочу». Надо как-то правильно найти подход какой-то, чтобы ребенок мог понять, а не просто зациклиться в себе и говорить «нет, не хочу, не буду, иди, дядя, отсюда». Що робитимуть ті, хто витримав найсуворіші випробування проєкту, коли маленькі учасники будуть плакати? Я не можу! Ну, будь ласка! Ну, я теж все-таки дитина. Кричати не можна, ругатися матом не можна. Вередувати. Я не хочу бути. Я не хочу ти... Та лінуватися. Саша, пішли на пробіжку. Я не привыкла бігати, тим более с утра, когда только проснулась. Чи упорається із восьмирічною дівчинкою Наталка, найбільш інфантильна учасниця табору? Ой, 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 ой. Наташа сама маленький дитина. Вона звикла, що її опікають, що її участь. А тут виходить, як как би бы, все, все міняється містами. Як досвідчений батько трьох дітей Олексій буде боротися з дитячою непосидючістю? Ваня йді сюди, Ваня куди пішов? Ваня стой тут. Чий маленький партнер скине найбільше. Це Хто наприкінці тижня покаже найнесподіваніший результат на вагах? 5-0. А для кого з учасників дитячий тиждень закінчиться катастрофою? Уникальный тиждень. Зважені діти диты дорослі. Просто зараз. Ой, мамочки. Раз. Я хочу показать им, что я не пельмень. привезли в очень знакомое место. Здесь проходил первый конкурс. Участники, витаю вас. Здравствуйте. 15-й тиждень проверить вас. Вы впервые сможете поделиться своими знаниями с другими. Это <связь> <связь> что это за единое? Вообще бомба. <связь> знаем Познакомьтесь. О, идут. О -о -о -о! Я же истеричка. А их сколько, семь? Мне 12 лет. Мой вес 83 килограмма. Меня зовут Артур, мне 12 лет устая как шар. Я не могу ни с кем подружиться. меня вечно обзывают на улице, в школе. Прошевельнуться не могу, потею много. Ну, вообще неприятно, не нравится, мне отвратительно. Не хочется про одноклассников вспоминать. хочется закрыться, чтобы их не слышать и не видеть больше. Еще думают, что если они будут со мной дружить, то все будут их пресирать за то, что они со мной дружат. Но я считаю, когда я похудею, меня не будут обзывать. Вот это главное. Дети станутся толстыми, то, ну реально, они будут просто изгоями в обществе. Сложно общаться, сложно устроиться на работу, жить сложно вообще, потому что у тебя как бы жизни нет, у тебя есть проблема лишний вес и ты его то заедаешь, то сидишь на диетах и все, жизнь проходит, а у тебя ты крутишься вокруг своего лишнего веса. Все. Участники, вы можете изменить и будни этих детей. Каждый из вас на тиждень станет партнером для одной дитини. Ви Вы поможете маленьким участникам сделать первый шаг на встреч с худнением. Хорошо, что это сейчас они делают в шаг, а не позже. Что сейчас можно начать изменяться. В таком возрасте это мега шанс для того, чтобы не дойти до того, до чего дошли мы. Все, что я знаю, все, что я умею, я передам этому ребенку и пусть пользуется, дай бог, чтобы он научился. Илья, твоя миссия – помочь сделать шаг к похудению Саши. Меня зовут Саша. Мне 11 лет. Я добрый, просто приятный человек. Мне просто не очень нравится, когда меня называют э, добродушным пельменем. А вы похожи? Да, даже очень. Не бойся, он не злой. Я не злюсь, я просто офигеваю, мягко говоря. На нас повесили воспитательную работу, которую мы должны сейчас проводить вместо того, чтобы худеть и тренироваться. Мне почему-то показалось, что вот этот дядя он, ну, не из приятных людей. Я считаю, что большинство плохих людей можно изменить. Игорь, а ты возьмешь на себя заботу об Артуре? Я сразу заподозрил, что мне могут дать самого соответствующего моему образу и подобию. Я самый полный из детей и попал тоже к самому полному из, из, всех участников. В принципе, наверное, нет. Мне не хотелось другого ребенка, поскольку с самым большим ребенком у нас есть шанс на этой неделе себя хорошо показать. Вот, на взвешивании. Женя, да. Твоя задача передать свои знания Ивану. Изменить свою жизнь. Я хочу как бы похудеть, и чтобы никто не тыкал, например, пальцами на улице и, и там что-то шептал. Я думаю, что мне Женя поможет, потому что он будет меня поддерживать. Приятно, Женя. Mm -hmm. Для меня это ответственность вырастает сразу в два раза. Потому как я хочу помочь не только ване, но еще и в конечном дальше помогать своему сыну так же расти. Пусть? Не ну не давай, ну что ты делаешь? Я -то не торец. давай ему Я -то картошку торец. ему не давай. Хватит того, что он жареное мясо ест. Дай Сделай, ему. пожалуйста, вот так. Нет, не сделаю. Сам хочешь, ешь. Ребенка травить не надо. Марина, на 7 дней твоей партнершей станет Вика. Меня зовут Вика, мне 10 лет. Ну, во мне некрасивые ноги, живот и руки. Я хочу быть красивой. Посмотрю карикатура, знаете, и не надо никуда ходить. Что я хочу? Хочу почувствовать себя женщиной. Хочу быть красивой, уверенной в себе, смотреть в зеркало, заходить смело в магазины большие, где есть большие витрины. О, моя рыбулечка, привет! Я Марина. Я Вика. Очень приятно, пойдем я буду стараться, я приложу все усилия, чтобы как бы дать ей какие-то знания, показать там примеры какие-то, чтобы она просто этим потом пользовалась. Я буду надеяться, что у меня получится. Ну, по крайней мере, я приложу все свои усилия. Наташа, ты станешь в пару с Лилей. Меня зовут Лиля, мне 8 лет. Наташа сама маленький ребенок. Она привыкла, что ее опекают, что ее учат, и тому, что ее тянут. А тут получается, как бы все, все меняется местами. И она боится ответственности. Всегда за меня ответственность несла Марина, а тут дают каждому по ребенку, и за него ты должна нести ответственность. Ну, хочется помочь, ты понятно, но ну, ну, я не уверена, что у меня это получится. Точно получится. У нас двоих получится. Всех поставили, девочек с девушками, мальчиков с мужчинами, а меня нет. Мне досталась э, Саша, девчонка. Думал, может, если там пацан будет какой то погонять, нормально. Ну, не знаю, как. Ну, буду что-то придумывать какие-то там упражнения, <laughs> что-то думать. Если честно, э, э, я испугалась то, что меня с ним поставили. Смотри, такая спокойненькая, ну, вроде бы как э, небалованная. Мне главное, чтобы э, дисциплина так вот была. Ваня Ипатов. Мне 11 лет. но ну, у меня есть только мама и, как и отчим. Он даже считает просто, что я ленивый, поэтому не хочет со мной общаться. Просто у всех есть свой папа. Мне бы тоже хотелось, очень хотелось. Что, ну, чтобы он меня хотя бы помнил. В какой-то мере. Ему не хватает, во-первых, общения. Не хватает ему той мужской поддержки, вы вот, понимаете. Нет, ну что, у меня трое детей, я с детьми лажу, так что вот контакт мы найдем. Но мы уже познакомились, да? да. Ну, давай п'ять. Я Вот он, он в конце стояв, а я вперед. Ми ще тоді почали знайомитися. А ну, ми вже подружилися з ним. Наприкінці тижня діти окремо зважаться. Той учасник, чий маленький партнер скине найбільше, отримає бонус. Минус один на властном взваживании. Истинное будущее. <реклама> я буду стараться, чтобы похудеть больше всех. Чтобы Игорю достался приз минус один. О, этот минус один, это просто, я не знаю, мана небесна. Это круто. Так я безумно хочу получить минус один, конечно. Тем более, что у меня был ноль, что теперь будет, не знаю. Мы ну, ну, с тобой то будем. На вас чекают спирнивые пробывания. Перше просто зараз. Ура! У -у -у! <плоджен> На вас чекає вже знайома вам дистанція. Колись вона здавалася вам нездоланною перешкодою, але, зрештою, стала поштовхом до нового життя. І сьогодні цей шлях ви подолаєте разом зі своїми маленькими партнерами. Бустро бігаєш. Бігати вмієш? Красавчик. Ми думали, що просто как по звичайній схемі на старт увага почали і ми якби побігали. Ну, казувати не все так просто. Ой. Ви будете зв'язані одне з одним, оскільки цього тижня ви одне ціле. Пара, яка прийде до фінішу першою, отримує подарунок. Сюрприз, який допоможе цікаво та ефективно худнути. Кожна наступна пара отримує покарання. Антибонус. Від одного до шести кілограмів відповідно до місця, яке посяде. Ай, жістарі. Зашибісь. Я в шокі. По себе, допустим, знаю там да, что я три километра могу ну, пробежать свободно. Но как поведет себя Саша? Ну смотри, она так чуть переживает. Я волнуюсь, во-первых, как меня заснимут, буду ли я красивая в кадре. Ну и... а пробежать, я понимаю, что это будет тяжело, поэтому я пытаюсь пока вместе об этом не думать. Из заработанных килограммами вам доведется проходить и наступные выпробование Прошу до старту. якийсь. Як я зможу бігти з дитиною? У мене такий шах, у дитини такий шах. І пробігти останніх і отримати цих 6 кілограмів чи ще щось. Я готова буду біжать. Хочу повідіти сильно. На старт. Це почало. Старт. для деток в новую жизнь, в перемены какие-то, понимаешь? То есть у них все изменится после этого проекта. Вага. Почали! Не спеши, не спеши. Не спеши, не спеши. Правильно, дыши. Не спеши. Дыши правильно. Ртом не вдыхай. Я ему сразу сказал, не стартуй сильно, потому что мы бежим на длинную дистанцию, не спринтовскую. Поэтому главное ⁇ это дыхание. Вырвались там и Женя вперед, и Илья, и Олег со своими участниками маленькими. Короче, давай, хорошо. Я уже его сейчас настроил на то, что мы будем первыми, мы должны быть первыми по-любому. Ну, я думаю, что я... При ну, что мы с ним будем первыми в, этой, в этом конкурсе. Да, я очень часто ленюсь, но все равно я могу сделать много вещей. Начали бежать, ну, вначале бежала так и хорошо. Не стартуй сильно быстро. Давай чуть помедленнее, потом скорость наберем. Нет, как-то она вот резко, резко рванула. Я рада, что я попала на проект. Буду стараться. Побідіть і надієш, що все таки получится. Олег намагається бути кращим за євгена протягом усього сезону. Але той завжди на крок попереду. Чи втримає Євген лідерство сьогодні, коли перемога залежить не лише від нього? сначала, знаешь, попытался настроиться, все, но я потом понял, что у него дыхалка вообще никакая, вообще никакая. Руку. Руку, руку, руку. Я думал, что я смогу без проблем пробежать, но так такого не получилось. Сами деле тяжело. Просто уже не бегала давно. Я толстый, а меня часто не хотят принимать в, в, ну, на улице в игру. Провожу все свое время за компьютером. Но у меня только один друг в реальности, и друзья в интернете их больше. Я не хочу, чтобы они узнали, что я толстый, потому что все отвернутся. Хочется быть сильным, независимым от других, чтобы быть нормальным человеком. Давай, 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 давай. Я так смотрю потихоньку. Олег начинает обонять с Сашей. у Нас, я думаю, епт, ПРСТ, вот это, конечно, лажа. Мы должны обогнать их по-любому. Я Ивану говорю, давай, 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 давай. Нам говорю, у нас задача не, ничего там другого. У нас, он, видишь, кучерявый дядя, говорю, бежит, вперед. его надо по-любому обогнать. Ми переділи всіх і біжали першими. Олег та Олександра випереджають суперників. Та це лише перші 300 метрів. Попереду більше 2 кілометрів. Чи вистачить їм сили отримати лідерство? Нормально? Ми побіжали різко, а через якихось то там. метров пятьдесят, то есть все Артур уже начал задыхаться, не хотел признаваться, что ему тяжело, но тем не менее он не мог уже бежать. Я понимал, что я не смогу на него воздействовать и сделать чудо, чтобы он бежал там быстрее, чем он сможет, потому что он только пришел и ничего такого не делал, и тут сразу его заставили бежать. Что там? Спадает, да? Он весит почти 100 килограмм. У него очень большой живот, у него очень большая грудь, у него растяжки по всей коже. То есть такого в 11 лет быть не должно. Так ребенок не должен выглядеть. Я начал набирать вес с трех лет. Ну, там много кушал всякого. Кушал, кушал. И накушал. Ходить трудно, летом жарко. Ну, когда бегаешь, чуть-чуть задыхаешься. Ты давай, не бойся. Смотри, сейчас главное так. Если ты устал, мы останавливаемся и идем быстро. Если можешь бежать, говоришь могу, и мы побежали. Задача попытаться объяснить ему, как сделать так, чтобы похудеть, чтобы он принял факт того, что это необходимо сделать, а моему подопечному это очень необходимо сделать, потому что в свои 11 лет он очень толстый. Себя чувствуешь нормально? Ну очень. Так, давай тогда сбавим. После вот этого вот этого рывка Саша у него в боку начала колоть, дышать не могла, горит, кружится голова. Руки и вот так вот все устало. выбрасывай Олег, мой напарник тормозил, чтобы я быстро не бежала, потому что потом я не смогу бежать. Ну, я пыталась не сильно быстро бежать. Потянись! Делай! сейчас, когда дышишь, старайся выдох больше сделать. Все в порядке, молодец. Устанешь, скажешь. Сразу будем идти. Ну, я сразу сказал, что смотри, нам надо будет пробежать большое расстояние. Главное, чтобы ты рассчитал свои силы и хватило на все это расстояние. Поэтому темп, ты бежишь в для себя темпе, а я под тебя подстраиваюсь. Я полностью готова на победу. Я на ее рассчитываю. Мне самому неприятно ходить с таким весом. Вообще не, неудобно. Прошевельнуться не могу, потею много. Есть такая большая горка, и все, кто не акула, они залезают на горку, а акула должна их словить. Я вообще почти не играю в это. Мне, мне тяжело догнать других детей. В таком возрасте все сверстники в основном, по большей части, подвижны. И хочется с ними участвовать в этих играх, а вес не позволяет. Я за задыхался, потому что не мог правильно дышать. Вот. И я очень быстро уставал. Сильно они сейчас не спуты. Они сейчас выдохнут этим. Все. Илья говорит, Саша, ты бежи, но когда устанешь, ты говори, все, и мы будем идти. Ну, ты бежал, бежал, устал, все сказал. Мы пошли пешком. Как ты себя чувствуешь нормально? Да. Все силы есть? Да. Ну, все отлично. Я так подумал. Лучше вперед не рваться, а то все силы потратим. У ну, ноги очень болят. Ноги, понял. Можешь? Вас загоняют. Молодец. Давай, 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 Не спеши. Не переходя на бег потихонечку, давай. Давай вот так, вот так. Не шорхай, а приподнимай ножки. Хлопчик у меня, Ваня, был настроен на то, чтобы как-то вот он надо победить. Дядя, дядя, надо победить. Я его пытался успокоить в этом плане, потому что, ну как, не хочется разрушать как за детские мечты. Я говорю, понимаешь, говорю, тут есть дяди, которые бегают получше, во-первых. Во-первых, говорю, дяди колени больные, говорю, ты видишь, замотанные. Я говорю, посмотрим. Она говорит, что из-за его колен мы как бы, ну, не придем первыми. А я ему говорю, что мы первыми придем, что мы победим. Давай а потом пойдем. Целестремленность была направлена больше на то, чтобы кому-то что-то доказать. А что именно, не могу понять пока. Мои родители развелись. Моя мама, она со Славой еще когда мне было пять лет, они, он у нас жил. Сначала он нормально ко мне относился. Потом, как только родился Дарий, он начал ко мне так относиться. по-плохому. Вообще воспринимает как вообще какой-то... Как не человека. Все всегда плевать, что со мной случится. Даже если бы я умер, ему было все равно. Отношения славы поменяется я просто очень хочу доказать что я могу быть первым очень не верю что я могу быть первым ты можешь далі. Чи стануть Олексій та ваня переможцями. Або через кворі коліна чоловік не виправдає сподівань хлопчика. Нас он, дядя Ілія, Як Марина боротиметься з істерикою віки? <гас> <гас> Я не можу! <гас> ну, будь ласка! А Ігор із упертістю Артура. <гас> Далі дитячий штурм супермаркету, чим захрущивает детям неконтролированное харчування. і що ты батькам, пока не запізно. Не пропустить уникальный тиждень, Зважені дети та дорослі. Если твой ребенок страдает от лишнего веса, помоги ему прямо сейчас. Во время рекламы встань с дивана и покажи ему, как правильно делать зарядку. Именно ты должен стать для него примером и помни, его жизнь в твоих руках.